Всем доброй ночи. Итак, друзья мои, снимаю еще один видеоролик ко всем тем лекциям и работам, которые я подарила для улучшения здоровья, шепотки для здоровья, ритуалы для исцеления, исцеляющие заговоры и так далее. Это все было дано вам для того, чтобы поправить ваше здоровье, исцелить и помочь вам, чтобы качество вашей жизни стало лучше. К сожалению, мы не молодеем, и как бы не ухаживали мы за собой, как бы мы не смотрели за своим телом, организмом, в любом случае природа берет свое, и со временем начинается плохое самочувствие, одышка и как бы давление и все прочее. Ритуалы, созданные мне некоторые на основе древних традиций, обрядов, обычаев, заговор, естественно, мой. Некоторые из них изначально полностью как бы моя идея и испробован уже не раз. И не раз уже помогали моим зрителям, которым я дарила эти работы. Поскольку у меня не всегда есть время все это выкладывать, иногда я могу дать человеку, а потом через некоторое время, извиняюсь, это становится достоянием общественности. Итак, первый ритуал, несложный, но очень эффективный. Кстати, хочу вам сказать, что несколько раз уже за последнее время слышала от людей, с которыми я работаю, что после моей работы с ними у них шпоры, то есть каким-то образом исчезли. То есть их организм сам, значит, разбивает внутри себя и выводит постепенно. Что такое пяточная шпора? Это нарост, костяной нарост, который, как правило, находится в области подошвенной поверхности. И вот появление – это постоянная раздражительность, постоянная боль. Потому что вы представьте, вы как будто ходите просто по иглам. Да, это острые, как правило, шпоры, они острые кости, торчащие внутри подошвы. И такие люди очень с большим трудом подбирают себе обувь. Им нельзя, чрезмерная нагрузка, это опасно и прочее. Это может привести просто к очень плохим последствиям, к воспалительному процессу в ноге, потому что постоянное давление, это все равно как постоянно, просто стоять на лезвии ножа и давить. Вот эта шпора, то есть эта кость, она входит в плоть человека изнутри. Это болезненный процесс. Иногда эти шпоры оперируют и как бы раздробляя их, выводят, потому что иного выхода нет. Но это не гарантия, что через некоторое время они не появятся опять. Попробуйте провести такой ритуал. 3 ночи кряду. Вот такое вечернее время, но желательно перед сном, чтобы вы после этого не ходили. Значит, вам нужно куриное яйцо, горстка земли. Разбивайте это яйцо, перемешивайте с этой землей, получается кашица. Нужно мазать на ногу, туда, где шпоры у вас. Начитать 3 раза, обмотать какой-нибудь тканью, полотенцем таким тонким. И надеть, есть такие полотенца маленькие, да, для столов. И надеть сверху носок, лечь спать. Читать нужно 3 раза. Помазали, читайте 3 раза, обмотайте, наденьте носок и ложитесь спать. Утром можете это все убрать, смыть. 3 ночи кряду. Потом через некоторое время снова попробуйте. Заговор следующий.
Куры в хлеву несли яйца. Яйца покатились, яйца разбились. Первое яйцо упало, шпоры у меня не стало. Шпоры у петуха, а мне без шпор жить. Истинно так. Казалось бы, бесхитростная, но очень эффективная работа. Особенно там, где земля, яйцо и так далее. В этом есть некий смысл. Объясню, земля забирает болезнь человека в себя, в прах превращает болезнь. И в яйце содержится жизнь. И вот эта болезнь, этот недуг переходит на ту жизнь, которая в яйце. То есть вы переносите как бы 3 ночи кряду. Еще раз заговор. Куры в хлеву несли яйца. Яйца покатились, яйца разбились. Первое яйцо упало, шпоры у меня не стало. Шпоры у петуха, а мне без шпор жить. Истинно так. Второй вариант. Проследите, чтобы была убыльная луна. Вот лучше второй день убыльной луны, когда уже луна начинает убывать. Часто болезни лечат на убыльную луну. Однако не все заговоры и ритуалы для исцеления обязательно нужны на убыльную луну. Но если есть условие, что нужна убыльная луна, значит, так и нужно проводить. Это и есть секрет, ключ успеха заговора. Ставите тазик с водой, маленький, такую маленькую емкость. Кидайте туда ножку петуха. Именно петуха. Ну вот идите на рынок, купите ножку этого петуха. Или, естественно, свежего петуха возьмите. Ой, ну да. Имеется в виду петушиное мясо. Но чтобы оно было целое, и можете отрезать оттуда ножку. И этой ножкой провести, значит, 3 ночи кряду. Также. Ставите тазик с водой. Делайте это в 00:00 час. То есть 12 ночи, если так грубо сказать. Эту ножку кидайте в таз. Становитесь 2 ногами в этом тазике. И читайте 6 раз. Потом, значит, когда начитали, выходите, не вытирайте ноги. Садитесь или встаньте, ждите, пока ноги у вас высохнут. Значит, эту ножку берете, прячете, чтобы никто не трогал, не видел, кроме вас. Воду можете вылить хоть куда, хоть на землю, хоть в унитаз, неважно. Ножку прячете. Следующую ночь точно так же. То есть 3 ночи кряду. Ну, в холодном месте положить, чтобы она не испортилась. Ну, сейчас зима, сейчас можно, в принципе, это провести. И после 3-го раза нужно эту ножку закопать. Закопать, чтобы собаки, там, дикие звери не нашли. Подальше от дома. Идете, закапываете. Как только, значит, эта ножка петуха там начнет разлагаться, шпоры у вас будут сходиться, исцеляться, то есть уходить. Если кто-нибудь спросит, там остальное мясо петуха можно есть, можно, конечно, не имеет никакого значения. Вы просто берете ножку, вам так нужно, поскольку очень часто связывали, это еще называли петушиная болезнь, потому что шпоры есть у петуха, то есть это особенность этой птицы. И когда у человека это появлялось, это называли петушиная болезнь. Итак, заговор следующий. Петух кричит на заре, шпорами топает, крыльями хлопает. Сойдите мои шпоры на петуха. Топай, петух, моими шпорами. Они тебе впору. А мне без надобности. Истинно так. Еще раз. Петух кричит на заре. Шторами топает, крыльями хлопает. Сойдите
мои шпоры на петуха. Топай, петух, моими шпорами, они тебе впору, а мне без надобности. Истинно так. Ну, как я сказала, воду вылить, а ножку петуха закопать. И как только эта ножка начнет там разлагаться, шпоры начнут уходить. Следующее. Варикоз. Хочу вам сразу сказать, что этот заговор не подходит для людей, у которых есть тромб. Поэтому, если у вас есть тромб, лучше такой заговор не трогать. Ну, вы либо это должны знать, либо идите, поинтересуйтесь, узнайте об этом, если такая проблема у вас. Ну, тромб видно сразу. Это просто выделяется даже. Такие комки на ногах. Хотя может быть и внутренний тромб. Поэтому это не принципиально. Тромб образуется чаще всего из-за нагрузки, из-за того, что мало двигаются люди. И вот из-за того, что застоялась кровь, она просто сгущается в определенных местах. И это очень опасный процесс. И от тромба умирает огромное количество людей. Есть люди, у которых тромб всю жизнь так и остается. Они с этим живут. И даже не знают об этом. Могут и удивиться, узнав, скажем, в глубокой старости, что у них, оказывается, был тромб. То есть, с одной стороны, с этим можно сосуществовать. Но, с другой стороны, если есть такая опасность, желательно пойти и, собственно говоря, обследоваться обязательно. Чаще всего симптомы тромба – это когда у вас постоянно онемение кожи ног, когда кожа меняет цвет, может синеть, может бледнеть по-разному. Иногда бывает вот больно касаться ноги, ощущение ожога. Но я не хочу, чтобы вы сейчас себе это все напридумали, испугались. Лучше, конечно, идти и узнать, если у вас есть такие подозрения, потому что симптомы иногда совпадают. Иногда просто усталость ног может очень сильно походить на симптомы тромба. Но пока до тромба не дошло, вот этот процесс, это называется варикоз, варикозное расширение вен. То есть все начинается с варикозного расширения вен и заканчивается тромбом, если этим не заниматься. Но не у всех. Например, 90% людей, у которых варикоз, они всю жизнь этим варикозом и живут, и ничего у них там не беспокоит. Но есть 10% людей, у которых это может обернуться в тромб. Тромб может образоваться еще и вследствие беременности. Беременность – это очень тяжелый процесс и очень, очень страшный стресс для организма женщины, хочу вам сказать. Поэтому каждая беременность уносит здоровье женщины. И внешне, скажем, цветущая красивая женщина может в один момент умереть от тромба, который она получила во время беременности. Носить ребенка – это большая нагрузка на позвоночник, на ноги, то есть мускулистую, да, мускулистую часть организма и так далее. Итак, варикоз. То есть еще раз напоминаю, что у кого есть тромб, этот заговор проводить не следует. Потому что вы можете разбудить этот тромб. Понимаете, может для кого-то это как-то непонятно, несерьезно. Может кому-то это кажется каким-то пережитком прошлого, волшебством, сказкой какой-то. Может быть. Но на самом деле магия – это наука, древняя наука, манипуляция энергиями. И я, например, знаю случаи, когда кто-то там посоветовал человеку нарисовать некий знак застоя в области, где желчный пузырь.
Его беспокоили камни, и вот человеку порекомендовали нарисовать. Так вот, так получилось, что, оказывается, когда этот человек нарисовал это на себе, оказалось, что камни как раз поднялись, они поднимаются желчному этому протоку и обратно ложатся. Если у вас большие камни, то вам повезло. Если мелкие, они могут просто там застрять, и у вас будет 15 минут на то, чтобы спасти свою жизнь. А скоро у нас, конечно, быстро не едет, я вас уверяю. Даже если вы будете умирать и звонить каждую минуту, они просто грубо скажут, у нас нет машин. Ну да, у них нет машин, они на своих машинах холодильники на дачу главврача должны перевезти, поэтому у них, конечно, всегда нет машин. С одной стороны, я их не виню, потому что для них это работа, им нельзя близко к сердцу это принимать, иначе они долго не выдержат. Так вот, нарисовав этот знак, человек чуть не умер. И потом врачи сказали, что камни, почему-то большие камни, как ни странно, они не застревают там, они как-то крутятся, потом ложатся на дно, и они тяжелые, и там лежат. И что очень удивительно, что как бы камни туда поднялись и прям так и застряли. Это потому, что знак нарисовал некий. Наверное, посчитав, что это какая-то игра, и ничего тут серьезного не произойдет. Поэтому я говорю еще раз. У кого тромб, не трогайте. Заговор, связанный с варикозом. А у кого варикоз просто, вот эта вот сеточка, то можно провести определенные, значит, манипуляции, заговоры, и они потихоньку начнут исчезать. Изменяется нормальное состояние вен. И вот вены начинают расширяться, стенки истончаются, и уже та кровь, которая должна по венам идти, она начинает выходить за пределы вен и застревает, собственно говоря, под кожей. Или начинает сгущаться местами. То есть это нехорошее кровообращение, в том числе это изменение, да, нормального состояния вен организма. Это аномалия. Ну, вот они их называют узлы, их называют сетки, сеточки и прочее, прочее. Лечатся по-разному, конечно. Пчелиный там яд используется и прочее. Ну, помогает. Кому-то помогает на время, кому-то уже не помогает, потому что запущенная форма. Ну, как бы там ни было. Значит, первый вариант. Или я один вариант пока вам дам. Левой руки мизинцем нужно крутить вокруг вот этой венной сетки, узла венного, 6 раз против часовой стрелки. То есть читать, нужно крутить и читать 6 раз против часовой стрелки. Если у вас много где эти сеточки, значит на каждую читаем. Проведите столько дней, сколько понадобится. Вот раз в день делайте это. Первый день увидите, что начнут ноги прям гореть. Вот такое ощущение, как пробуждается что-то там, начинается такая сильная энергия, тепло идет. Второй день вены начнут постепенно бледнеть, вот эта венная сеточка. На третий день, как оковы, упадут просто кандалы с ног. На четвертый начнется легкость. На пятый уже будете практически не чувствовать никакой тяжести. Вот на шестой день вот эта венная сеточка уже не покажется. Но через неделю с чем-то снова делайте, проведите для профилактики. Если они полностью исчезли, замечательно. Если вдруг увидите, что что-то опять начинает проявляться, снова проведите. Потому что чем старше организм, тем тяжелее убрать навсегда вот эти все симптомы. Понимаете? В любом случае, время от времени мы опять же
у нас опять кровообращение начинает нарушаться, и снова они появляются. Но в любом случае, меня вот судьба помиловала. Ту-ту-ту, 3 раза постучу. У меня таких проблем не было никогда. Но я помню, как моя бабушка, мамина мать, она родила 6 детей. 1 ребенок не дожил, умер. Маленький умер. И у нее были ужасные проблемы с ногами в молодости, ну, еще в среднем возрасте. Сейчас она пока еще жива и есть. Единственная моя бабушка, которая есть пока. Почему говорю пока? Потому что очень старый человек уже. И она лечила себя этими пиявками, но время от времени заговаривала, ей становилось легче. То есть имею в виду, что в любом случае, конечно, проблема, если очень глубокая, надо идти к врачу. Но если она только начинается, можно помочь себе заговором. Итак, крутить 6 раз против часовой стрелки пальцем левой руки. И читать 6 раз. 6 дней кряду лучше. Даже если исчезнет на 4-й день, все равно дочитайте до конца. Могут вены не сразу исчезнуть, легкость появится, а вены постепенно начнут бледнеть. По-разному может быть. Главное, вы поймете, что самочувствие у вас стало лучше. Вот хочу вам сказать, что в старину привозили к ведьмам для того, чтобы они начитывали на кровь, заговаривали кровь тех людей, которые, например, были ранены в бою и не могли двигаться. То есть инвалиды, да, искалеченные люди, которые все время сидели, то есть без движения. У них были ужасные там эти пролежные и все прочее. Или люди, которые с детства инвалиды и не могли передвигаться. У таких людей, естественно, кровь плохо циркулирует, и они от этого страдают, им больно. И привозили к ведьмам, чтобы те заговаривали кровь, загоняли кровь по венам. Я с вами делюсь секретами, тайнами, которые мало кто вообще говорил, делился, да, и рассказывал. И еще раз говорю, что много всяких заговоров и на просторах интернета, и книги всякие издаются, но мало среди этих заговоров эффективных, рабочих. Но я могу взять любой из этих заговоров, у меня они сработают на моей личной силе. Но если у человека нет этой силы, они не помогут. А я вам даю вот те работы, которые работают, невзирая на то, насколько у вас эта сила, энергия есть или вообще нету, у вас работают в любом случае. Потому что они основаны на более древних, знаете, знаниях. И там есть ключи. То есть духи подчиняются человеку, слышат, то есть тому человеку, который этот заговор произносит, они приходят и помогают. Они уже вот так составлены. Итак, крутим пальцем, значит, левой руки против часовой стрелки над этими сетками, читая по 6 раз. Река красная, кровяная, в жилах стоящая, в венах спящая, пойди, кровь, прогуляйся. На комки, да на сгустки не сбивайся. Дорога твоя проложена, по ней и беги. Да будет так. Это очень сильная работа. Даже сейчас я читаю, у меня аж по ногам тоже вот эта вот кровяная река побежала. Она сразу начинает помогать. Можете читать, даже если у вас не обязательно варикоз, а усталость ног постоянная. Это тоже приводит к варикозу. Усталость ног, это говорит о том, что там тоже кровь плохо функционирует, то есть плохо циркулирует, и поэтому постоянно. И головная боль даже может от этого зависеть. Кстати, хочу вам сказать, что тромб в венах начинается с постоянных болей желудка. Знаете об этом? Все взаимосвязано. Вот боль желудка постоянно потом у этих людей
начинается тромб. И они удивляются, какой имеет взаимосвязь. Да вот такую. Наш организм полностью друг от друга зависим. Понимаете? И этот заговор может помочь и в том случае, когда постоянные головные боли. Там тоже плохая циркуляция крови. Не насыщается мозг кровью. Плохо циркулирует кровь, плохо переносит кислород к мозгу. Река красная, кровяная, в жилах стоящая, в венах спящая. Пойди, кровь, прогуляйся. На комки до сгустки не сбивайся. Дорога твоя проложена, по ней беги. Это будет так. Исцелить свою кровь. Возьмите эту работу и проведите. Меняет, даже при лейкемии помогает человеку. Меняет структуру крови. Люди, которые сдавали один анализ, потом говорили, что у них совершенно другой анализ показал. Меняет структуру крови. Кровь сама себя меняет внутри. Если кто-то сомневается в силе магии, то я вам скажу очень зря. Магия существовала и будет существовать всегда. Другое дело, что очень многие самозванные такие создания, которые считают, что магия это всего лишь купить карты и инструкцию к ним, и это уже означает, что человек ведьма и знаток магии. Вот такие люди со временем очень сильно испортили авторитет магии и ведьм, и, собственно говоря, по ним и начали судить о людях, которые занимаются магией. И следующая проблема. Как бы это ни звучало неприятно и страшно, но эта проблема существует, особенно у женщин после родов, потому что ребенок лежит на наших внутренних органах, давит, особенно прямую кишку, да, и, естественно, со временем у женщин начинается такая проблема. Бывает, что годами эту проблему забывают женщины. Потом она опять обновляется, по новой начинается. Особенно тогда, когда ребенок маленький, у молодых мам проблема с геморроем очень острая. И этот воспалительный процесс, и он может до такой степени просто, скажем так, стать проблемой, что некоторые идут на операцию. И самое неприятное, что через некоторое время он может по новой возобновиться. Есть очень много разновидностей, мы сейчас не будем обсуждать, но есть и стадии. Например, первая, вторая стадия, третья, четвертая. Как правило, у большинства людей это вторая стадия. Не доходит до четвертого. Но до четвертого, если доходит, значит, это операция. У мужчин это может быть из-за того, что питание постоянно в сухомятку. Ну вот работали дальнобойщиками. Или ноги все время простужались. У мужчин, которые возвращаются с войны, есть такая проблема, потому что все время спать на сырой земле, собственно говоря, простужаться и так далее, тоже появляются эти симптомы. На самом деле это заболевание прямой кишки, варикозные расширения, потому что когда кровоточит, это как раз и говорит о том, что там вены. И это очень опасная вещь. Если запустить, да, может закончиться страшным воспалением и удалением части прямой кишки. И такие уже бывали крайние случаи, да, крайние меры. Вот, расширение венозных узлов, вот, нижней части прямой кишки. Эта проблема очень часто встречается, но более всего встречается у среднего возраста. То есть, начиная от 25 лет до 50 с чем-то лет, чаще всего встречающаяся проблема среднего возраста. Это еще даже называют болезнь среднего возраста.
Если такое начинается, во-первых, хочу вам сказать, что деревенские методы лечения – это зелень, много зелени нужно есть. Избегайте красных фруктов, красное яблоко, гранат, значит, косточки гранатовые очень тяжело потом отражаются. Острое нельзя есть. И белый хлеб. Нужно постараться сделать так, чтобы основной воспалительный процесс сошел на нет. Но сейчас всякие лекарственные средства вам в помощь. Но в любом случае есть определенные вещи, которые запрещены во время обострения. Это очень нехорошая болезнь, скажем так, и мучительная, и болючая, и мешает человеку и работать, и ходить. И если начинается этот воспалительный процесс, такое ощущение, как просто внутренние органы горят огнем. И вот в эти вот моменты обострения, или до этого, когда у вас только начинается, потому что это, к сожалению, хроническое, попробуйте это часто читать. И если вы будете часто начитывать, у вас просто не дойдет до воспалительного состояния, до запущенного состояния. То есть незаметно просто это с вами будет существовать всю вашу жизнь. Она сама по себе никуда не исчезнет, но воспаляться и болеть не будет. И это уже самое важное, насколько вы понимаете, да? Итак. Нужно присесть, значит, в одежде, во всем. Ничего не нужно с себя снимать. Просто садитесь на свою постель вечером. В принципе, в любое время как начинать, но лучше всего действуют такие работы вечером. Начитайте 13 раз и встаньте. И делайте это во время всего процесса, пока у вас это проходит. А потом временами, между делом, иногда начитывайте, чтобы это не обострилось. Колючка болючая, колючка колючая, внутренняя и ветряная. Иди на бесплодные земли, да навеки сгинь. Пропади. Асарио деаре. Да будет так. Колючка болючая, колючка колючая, внутренняя и ветряная. Иди на бесплодные земли, да навеки сгинь и пропади. Асарио деаре. Да будет так. В последнее время я очень сильно устаю, особенно когда я взяла на себя функцию начитывать купол нашим ребятам. И вы сами понимаете, и вот для того, чтобы мне вот просто у себя же украсть пару минут времени, чтобы снять, очень много уходит сил. Но я не жалею, потому что эти работы остаются, эти работы помогали, помогают и будут помогать еще не одному поколению. Знаете, мы все уйдем, никто не будет помнить, какого цвета были наши волосы, что мы любили есть, кого мы любили и так далее. Но наша работа останется. Вот это самое важное, что останется после нас. Поэтому я часто об этом думаю и понимаю, что не должны временные заботы уступать место вечному, да, вечным заботам. Пользуйтесь во благо. Можете найти другие заговоры для исцеления. Они все сильные, все помогают и помогали. Не одному человеку помогали, а сотни тысячам помогали и будут еще помогать. Поэтому мне, конечно же, приятно, когда мне пишут, что, вы знаете, вот дочь не могла, значит,
донашивать детей. И в конце концов я не стала вас беспокоить, просто начала читать защиту для беременных. И она доносила, родила здорового ребенка и все прочее. Очень приятно. Приятно, ты чувствуешь удовлетворение от своей работы, ты понимаешь, что все твои старания, трудности, все, что ты проходишь, и эти травли, которые ты проходишь, и борешься, чтобы не мешали тебе помочь людям, это все было не зря. Вот, очень, очень приятно. Оно того стоит. Когда человек в слезах благодарит, что, то есть, ее сын вернулся живым и все прочее, представьте, это дорогого стоит. Уже забываешь и про усталость, и про все на свете. Не болейте. Болеть нынче очень дорого. Лучше лечитесь вовремя, чтобы не запускать эту болезнь. Потом, конечно, очень трудно избавиться от этого всего. Всем удачи, всех благ, а древняя магия вам в помощь.